день. Представляем вашему вниманию печь Полестра польского производителя Nordflame. Сегодня мы установили ее. Смотрите, как это в интерьере. Он не закончен еще интерьер. Здесь будет до потолка вот такой декоративный камень. Потолок еще тоже не сделан. Мы сделали потолочно-проходной узел. Ставили пока его на профиля. Потом, когда вагонка подойдет, в общем, мы рассказали заказчику, как действовать дальше. Вот. Дымоход вертикальный. Здесь раз, два, три, 4 метра где-то. Тяга отменная. Вот. Сейчас прокалим печку, как обычно. Первая растопочка. Вот, пока она на максимальном режиме. Как всегда, мы под вечер закончили. Не очень хорошо, может быть, будет видно, но думаю, картинка огня. Сейчас перекрою ей воздух. Вот она перестала шуметь даже. Хорошо дышит печка. Все-таки давайте по максимуму, пускай она прокалится. Краска полимеризуется, засохнет и будет уже прочно стоять. Так что приходите на Лебегова 12Б. Будем рады видеть вас. Выбирайте свой камин. До встречи.